Доброе утро, дорогие телезрители! В эфире главного национального канала передача «Новый день». И с вами Евгения Гурулева. И Максим Гоголев. На дворе 30 октября, среда, и мы начинаем наш эфир. 30 октября 1696 года Петр I воскликнул: «Морским судам быть!». Эта фраза и положила начало военно-морскому флоту России. С тех пор, с конца 17 века, развернулось очень активное кораблестроение. Были созданы Азовский, Балтийский, Тихоокеанский, Северный, Черноморский и Каспийские флоты. Современные российские военно-морские войска – это мощные ракетные крейсеры, атомные подводные лодки, противолодочные корабли, десантные судна и самолеты морской авиации. Российские моряки продолжают традиции военно-морского флота России, насчитывающего уже более чем 300-летнюю историю. Каждый год 30 октября свой профессиональный праздник отмечают в России работники инженерно-технических специальностей в сферах промышленности. Это День инженера-механика. Ну, а также это день тренера физической культуры. Обе эти профессии, инженер и тренер физической культуры, в России очень популярны и действительно заслуживают уважения. Так что мы от всей души поздравляем этих людей с профессиональным праздником. И, дорогие жены, если у вас ваш муж инженер-механик либо тренер, у вас есть замечательная возможность поздравить своего мужа по прямому эфиру по номеру WhatsApp 8 914 279 62 22 62. Так что поздравляйте, пишите, а мы зачитаем. Далее давайте узнаем, какая погода ждет нас на сегодня. По данным Якутского управления по гидрометеорологии и мониторингу окружающей среды, центральные улусы в 6 часов утра минус 10, минус 9, днем минус 8, минус 4. Заречье минус 21, минус 12, днем минус 8, минус 4. Южные улусы минус 8, минус 6, днем минус 2, минус 1. Вилюйские улусы минус 10, минус 8, днем минус 5. Нижнеленские улусы минус 11, минус 8, днем минус 8, минус 6. Западные улусы минус 10, минус 5, днем минус 4, плюс 4. Колымо-Индигирские улусы минус 20, минус 10, днем минус 18, минус 8. Янские улусы минус 25, минус 16, днем минус 21, минус 14. Северо-западные улусы минус 16, минус 13, днем минус 18, минус 14. В Якутске в 6 часов утра температура воздуха минус 9 градусов, атмосферное давление 744 миллиметров ртутного столба. Ветер восточный 2,7 метров в секунду, днем ожидается минус 8, минус 6 градусов. Вот такая замечательная погода. Ну, а мне хочется напомнить вам, что в преддверии 75-летия победы в Великой Отечественной войне компания НВК «Саха» запускает акцию «Фронтовые письма». Если у вас сохранились драгоценные письма ваших родных и близких с линии фронта времен 41-45 годов, пожалуйста, пожалуйста, отправляйте их нам на почту или приносите буквально физически к нам в редакцию по адресу Якутск, Орджоникидзе, 48, кабинет 201. Мы собираемся сделать замечательный проект, который выстрелит уже этой весной. Далее передаем слово нашим коллегам из информационной службы новостей. В эфире новости расскажем о самых заметных событиях к началу дня. В студии Василий Радченко, здравствуйте. Газопровод «Сила Сибири», предназначенный для экспорта природного ресурса с территории Дальнего Востока и Сибири в Китай, заполнили газом. С Чаединского месторождения в Якутии газ доведен до приграничной газоизмерительной станции в районе Благовещенска. Таким образом, линейная часть газопровода подготовлена к началу трубопроводных поставок российского газа в Китай. Следующий этап – это заполнение газом трансграничного перехода через реку Амур. Ранее сообщалось, что официальный запуск магистрали намечен на начало декабря. Магистральный газопровод «Сила Сибири» будет транспортировать газ Иркутского и Якутского центров газодобычи российским потребителям на Дальнем Востоке и в Китай. Восточный маршрут. Его протяженность составит около 3000 километров. Трасса газопровода проходит по территории Якутии, Иркутской и Амурской областей.
Центробанк изменит круг своих полномочий. Соответствующее поручение профильным министерствам дал премьер-министр Дмитрий Медведев. Доклад о необходимости законодательных изменений они должны представить до 2 декабря этого года. В нем оценят возможность регулятора устанавливать ограничения на выдачу банками отдельных видов кредитов при превышении установленного предельного значения показателя долговой нагрузки. Также Медведев поручил до 1 апреля следующего года дать возможность банкам узнавать доходы заемщиков. Предполагается, что информацию кредиторы смогут оперативно получать через сайт госуслуги. Нововведения должны прийти на смену нынешней системе, где потенциальные заемщики банков вынуждены самостоятельно предоставлять документы о доходах и имуществе. А у кредиторов на обработку и проверку этих данных зачастую уходит слишком много времени. Между тем, правительство выделило около 5 миллиардов рублей аграриям, пострадавшим от паводков на Дальнем Востоке. Средства, взятые из резервного фонда, они пойдут на возмещение убытков от летней стихии 2019 года. В частности, ущерб возместят 111 хозяйствам Приморского края на сумму 405 миллионов 400 тысяч рублей. Еврейской автономной области предназначено 420,5 миллионов, 190 сельхозтоваропроизводителям. И Хабаровскому краю 205 миллионов рублей для компенсации 58 объединениям. В Амурскую же область будет направлено 3 миллиарда 900 миллионов рублей. Минсельхоз России должен довести деньги до получателей и представить доклад в правительство до 15 ноября этого года. Перейдем к новостям в нашем регионе. Чарующий мир немецкой классической музыки. Концерт с таким названием собрал любителей фортепианной музыки в Большом зале Якутской духовной семинарии. Мероприятие прошло в рамках Дней Германии в Якутии. В рамках него выступил известный якутский пианист Александр Корякин. В своем вступительном слове министр культуры и духовного развития региона Юрий Куприянов отметил, что благодаря таким музыкантам, как Александр, мировое культурное сообщество знает о якутских талантах. Корякин является выпускником Высшей школы музыки Якутии, где, будучи ее учеником, одержал победу в 8 международных музыкальных конкурсах. Затем учился в Российской академии музыки, где также продолжил свой профессиональный путь. Сейчас пианист уже 3 года проживает в Германии. В этот визит на родину исполнил произведения выдающихся немецких композиторов. Так как Дни Германии, я буду исполнять сегодня немецкую программу Людвиг ван Бетховен, соната номер 28, Шуман, Шуберт, Лист. Учился во Франкфуртской высшей школе музыки и драматического искусства 2 года. И потом еще 1 год был так называемый Aufbaustudium, не знаю, как по-русски называется. И там я углублял свои знания в фортепианном исполнительстве. Продолжается обмен опытом и учителей русского языка и литературы из Якутии, Алтая, Татарстана, Забайкальского края и Амурской области. В этом году Институт повышения квалификации прошел конкурсный отбор среди субъектов страны, и наши педагоги стали лекторами для преподавателей из других регионов. Методисты проводили открытые уроки через видеосвязь и выезжали в города России, рассматривали не только теоретические и прикладные аспекты работы, но и качество обучения ему в регионах, где русский язык не является исконным, в частности, в республиках. Наша школа вместе с Институтом развития образования ездили в Алтайский край в августе и проводили курсы повышения квалификации учителей русского языка и литературы и учителей начальных классов. Очень важные темы поднимали, помимо итоговых сочинений, которые уже 4-й год шагают по стране, и есть необходимость об этом говорить, потому что анализ необходим содержательный, чтобы совершенствовать дальнейшее преподавание и подготовку выпускников. К этому часу у нас пока вся информация. Спасибо за внимание и хорошего вам дня. Спасибо нашим коллегам из информационной службы. А у нас первая тема для разговора. Переселение граждан из ветхого аварийного жилищного фонда на 2019-2025 годы. И наш гость Павел Анатольевич Аргунов, министр архитектуры и строительного комплекса Республики Саха-Якутия. Доброе утро. Доброе утро. И сразу к вопросу, уважаемый Павел Анатольевич, как уже неоднократно сказано уже в всяких информационных площадках, да, есть 3 способа переселения, так? Да. Это первичка, вторичка и путем выплаты собственникам возмещения за изымаемые жилые помещения. Да, компенсации Да. деньгами получается. И как
в чем разница вот этих трех вариантов и как выбрать их? Ну, разница в том, что гражданин должен, собственник жилого помещения должен определиться, он будет ждать предоставления жилого помещения, который выкупит для него государство, либо построить, либо получить деньгами и решить свои вопросы самостоятельно. Мгм. Так, ну, а есть ли какие-то риски, возможно? Ну, конечно, риски большие есть везде. Например, государство может построить или купить жилое помещение недостаточного качества. У нас уже были, к сожалению, такие моменты, да, и до сих пор мы с этими моментами работаем, то есть пытаемся довести построенное жилье до нужного состояния. И То есть туда фактически просто нельзя попасть, ну, невозможно жить, да? Есть какие-то нормативно-правовые акты, которые обезопасят обычного гражданина, который не владеет юридическими, может быть, тонкостями, ну, бабушки, дедушки, да, чтобы они не попали в просак? Ну, естественно, все нормативно-правовые акты есть, просто вот и при получении компенсации нет никакой гарантии, что, ну, например, его продавцы, гражданин не обманут, или там он не станет обманутым дольщиком при получении квартиры под долевым строительством. Так, ну вот это вот очень Да, опасно, да, я это знаю, действительно что опасно. обманутых дольщиков сейчас по всей России миллионы насчитываются, да? Ну да, сейчас у нас для того, чтобы обманутых дольщиков больше не было, внесены существенные изменения в законодательство. Они уже действуют. Они уже действуют, да, с 1 июля текущего года. Но некоторые объекты, они достраиваются по старым правилам. И, в принципе, риски все-таки Ну, вопросы регулируются в любом случае, да, они решаются. Хорошо. Ну, смотрите, программа предусматривает, что новые строящиеся объекты, они будут не только в Якутске, ведь и в отдаленных районах, в отдаленных населенных пунктах также нужно расселять ветхоаварийное жилье. Там как обстоят дела? Застройщики да, есть вообще? Действительно, в отличие от прошлой программы, у нас программа переселения действует на всей территории нашей республики. И ну, по этапу 2019 года мы пока не дошли до артийских улусов, но начиная с 2020 года мы уже начнем реализацию и в артийских улусах, и ну, во всех районах, получается. Это вы объявляете как в качестве конкурса или как? Нет, у нас адресная программа, там уже все прописано. То есть все муниципальные образования прописаны, все адреса прописаны. И конкурс производится только в части определения застройщика, подрядчика, либо продавца, у которого приобретается жилое помещение на вторичном рынке. Ну вот, собственно, опять мы уперлись в этот момент, да? Да. Как, допустим, человеку, чье жилье собираются сносить, да, как проверить, его застройщик, он надежный ли, да, насколько стоит доверять ему? И, может быть, к какому специалисту обратиться, чтобы еще раз проверить документы? Чтобы потом не просить деньги у государства. В смысле того, что если он получит компенсацию и самостоятельно начнет поиски вариантов приобретения жилых помещений, да? Но на сегодняшний день существует общероссийский реестр строящихся объектов, во-первых, это на сайте Наш Дом РФ имеется, там же имеется реестр проблемных объектов, которые ну, уже несколько лет не достраиваются, там ну, есть 6 месяцев. Ага. Ну вот нам показывают в прямом эфире здание, да, которое уже ввелось, да, Хорошие по-моему? кадры, новоселье достраивается. Это да? где? Так, это, если не ошибаюсь, это Усалданский район. Ну, то есть не только в Якутске. Да, село, ну, отдаленное село в Усалданском улусе. Там уже живут. 8-квартирный жилой дом построен, он уже введен в эксплуатацию, там уже, да, действительно ключи выдали уже, и люди проживают, да. Поздравляю, да, вот счастливчиков, которые они там живут. И вот еще вопрос, да, программа переселения на 2019-2025 годы реализуется в условиях изменения федерального закона 214. Эскроу-счета, что Да, это такое? эскроу-счета, вот как... Да, ну, как я уже Как сказал, внесены существенные изменения, сейчас новая стройка уже пойдет через проектное финансирование, через открытие эскроу-счетов. Эскроу-счет это, По-простому, если да, по-простому, это блокированный счет, который открывается для зачисления средств дольщика
и он заблокирован до момента завершения строительства и передачи квартир. Правильно я дольщику. понимаю, если я беру квартиру в долевое строительство и передаю сумму, а застройщик ее тратить не может, она как Да, раз-таки уходит на этот да, счет. Она лежит уже в банке, она не тронутая до момента завершения стройки. То есть, Мотивирует застройщика. да, во-первых, мотивирует застройщика на Ну и завершение. мои денежные Во-вторых, средства оберегаются. деньги лежат нетронутые. Смотрите, В но любом не может ли возникнуть такая ситуация, что не все застройщики финансово зрелы, чтобы с нуля и до Ну, это последнего действительно этапа так. делать стройку? Совершенно Как верно, это отразится совершенно на верно. строительном На рынке? сегодняшний день у нас, если действует 40 застройщиков по всей республике, порядка 40, то по эскроу счетам пытается перейти на эскроу счет только 8 застройщиков. Останутся гиганты-то. Да. Ну что ж, К я сожалению, думаю, так. что в связи с этими изменениями, в связи с ужесточением законодательства, все-таки у нас в итоге будет гораздо комфортнее переходить из старого в новое жилье. Ну да. Все это во благо народа. Ну, Павел Анатольевич, Спасибо, Павел Анатольевич. спасибо подошли. большое. Будем следить за вот этим сайтом Дом РФ, будем Да, будем действительно очень проверять актуально. застройщиков. И хочется пожелать всем людям, которые ждут расселения, благополучного получения Заселения, новых да. квартир. Спасибо. Друзья, ну а мы продолжаем наш эфир. Сосновый Бор, который специализируется на оздоровительных и образовательных программах, недавно получил грант. На что пойдут денежные средства и как изменится жизнь этого центра, мы узнаем из следующего сюжета. На смене «Цифровое поколение» приняло участие 300 детей из 17 районов нашей республики. Целью тематической смены было формирование высокомотивированного детско-взрослого сообщества на основе дополнительного образования в сфере цифровых технологий. Наш центр «Сосновый Бор» в этом году выиграл грант по федеральному проекту «Кадры для цифровой экономики». Конечно же, в рамках данной смены мы организовали обучение детей спецкурсам по направлениям дискретной математики, информатики, цифровым технологиям. И красной линией данной смены это, конечно же, был наш конкурс проектов. На смене кампуса молодежных инноваций ребята посетили занятия по программированию, дизайну и менеджменту. Их обучали специалисты IT-области, в том числе магистранты Северо-Восточного федерального университета имени Максима Амосова. Также разработчики многих программ, опытные дизайнеры и менеджеры. В течение этой смены проходили очень интересные мероприятия, такие как караоке-стар, дэнс-баттл, еще что там было. Ну, там вожатские мероприятия, были уроки мудрости. Кстати, уроки мудрости мне очень понравились. Было очень душевно, атмосферно. Мы все плакали. Еще команда нашего проекта называется Pine Entertainment. Мы разработали приложение, где каждый может создать свою анимацию на основе якутской литературы. Это приложение называется IR Studio. Я теперь могу писать на языке программирования HTML, CSS. Могу теперь там сайты писать, редактировать их, обслуживать и за это деньги получать. Хотел бы стать программистом и еще киберспортсменом, может быть. Основным событием кампуса был конкурс проектов. И команда, которая заняла первое место, поедет на стажировку в университет города Шанхай. Наталья Колесова, Андрей Лазарев. Новый день. Поздравляем детей-победителей. Так, у нас следующая тема. 25 октября в село Абага состоялось открытие школы Олонхо Балагана. В стенах этой школы будет проводиться знакомство с древнейшим эпическим искусством нашего народа, который занимает центральное место в системе якутского фольклора. Более подробный сюжет подготовили наши коллеги из Алепинска. Давайте посмотрим. В этот день на презентации школы Аланхо в селе Первая Абага Марианна Васильева рассказала небольшой отрывок из Аланхо Нюргун Ботур. Надо сказать, что исполнение ее не оставило равнодушных в уютной комнате.
Эпос Аланхо недаром считают жемчужиной мирового наследия. Настолько вплетена там мудрость веков, знания предков. Особенно это важно для будущих поколений. Экологическое воспитание идет, нравственно-патриотическое воспитание идет, и к этому не только вот социальное тоже и культурное воспитание. Это нужно детям. Вот это столько, один Аланхан подключает столько много вот этих направлений. И дети, зная вот это Аланхо, традиции предков, вот, которые они чем занимались, что нужно, вот это физическое воспитание, вот национальные игры, это тоже нужно знать детям. В этот день здесь собрались на презентацию школы. Задачи стоят большие, в том числе и подготовка к КСФ Аланхо в 2020 году. Жили мы с целью, чтобы наше население более как-то близко и подробно ознакомилась вообще с эпосом Аланхо. Это первое. И вторая у нас цель – это подготовить наших участников, именно которые будут участвовать на конкурсах. В селе уверены, здесь смогут достойно встретить гостей. Кроме того, в селе давно поддерживается воспитание молодежи на знании традиций. Кроме того, село Абага лежит почти на ровном расстоянии от деревень в одну и другую сторону. Здесь готовы принять всех и поделиться опытом, и самим поучиться. Багинская средняя школа является опорной по якутскому языку. У нас дети уже с малых лет занимаются фольклором. И у нас вот работает школа искусств. Дети рисуют Аланхо. У нас по фольклору очень тоже опытный, хороший преподаватель. Это Мартахова Светлана Афанасьевна. И вот мы будем тут заниматься и будем встречать гостей. Исполнители Аланхо у нас есть, делится Мария Ларионова. Нет пока тех, кто сам сочиняет. Тем не менее, все больше становится желающих опробовать свои силы в этом направлении. Елена Фаст, Максим Копылов, Алекминск. Что ж, друзья, мы продолжаем наш эфир. Буквально несколько дней назад в Москве состоялся 8-й международный форум «Открытые инновации-2019». И сегодня в связи с этим у нас в гости это Петр Габышев, исполняющий обязанности директора Государственного автономного учреждения «Технопарк Якутия». И Вера Птицына, заместитель генерального директора венчурной компании «Якутия». Доброе утро. Доброе утро. Доброе утро. Итак, расскажите, вы вот недавно вернулись, да, с международного форума «Открытые инновации». Расскажите, это что за мероприятие? Так, как прошло? Прошло очень отлично. Вообще данный форум – это крупнейшее мероприятие по инновациям в России. В этом году заявилось 11 тысяч участников с 90 стран мира. Вот, Якутия представила там свой стенд, мы показали 8 проектов. Ну, да, все 50 не буду, там главные проекты наши – это был Ведроид, который широко известен уже там на слуху. Это Green Lab, встраиваемая техника, значит, в кухню встраивается, да, выращивается зелень под контролем камер, да, и ты выращиваешь по мобильному приложению, можешь отслеживать, значит, полив там делать сам. Также были проекты каких-то... Поставил и забыл, да, буквально? Буквально посадил и забыл все, а потом срезаешь... Это вот от солнечного света, да, не получается? У них свои лампы, диодные лампы, встроенные внутри. Да. Также был проект «Фантастик». «Фантастик» сейчас у нас очень сильно вырос. Ребята, значит, добились того, что их игра предустановлена на все устройства Apple в мире. То есть, когда покупаете устройство Apple, там уже стоит игра от компании Fantastic. Хорошо, будем знать. Ну, насколько мне известно, акселератор B8 сейчас, да, работает со вторым набором, да. Один из проектов принимал участие в форуме. Вот эта история успеха. Поподробнее, пожалуйста, можно? Да, в сентябре у нас стартовал второй поток акселератора. Летом был прием заявок. Было рассмотрено около 70 проектов, из них отобрано для участия в программе обучения 12 проектов. И вот один из них – это проект «Безопасная Арктика» с еще раз проектом по поисково-спасательным маякам для поиска людей в лесу. Они приняли участие в форуме и недавно также принимали участие в конкурсе по разработке поисково-спасательных систем нового поколения «Одиссея», где успешно заняли 2-е место. О результатах
конкурса было объявлено на форуме. Это хороший стартап получается. Да, это очень хороший стартап, Он имеет уже большой в потенциал. ближайшее время ведется, да, я так понимаю? Они по факту уже работают, да, пока только на региональном уровне, предоставляют свои вот эти вот спасательные маяки. Они устанавливаются в лесу, когда человек теряется, раздается сигнал, человек подходит Звуковой к и этому. световой От здесь, чего он да? работает, если в лесу нет... От батареи. От Он батареи? автономный, да, работает в любую погоду, В каком длительном регионе он уже режиме, есть? Где он? без Пути уже сотовой внедряется, связи уже даже. внедрился. Внедряется, да? 6 человек нашлись уже благодаря этим маякам. Ничего Что себе. делать, Здорово. если, допустим, я хочу иметь такой маяк? Куда мне прийти, куда позвонить, где его взять? Вам иметь не нужно его. Да, Ну, это- Если вы это потерялись, не- да, не ну, то спонтет, нужно тем, да? кто вас ищет. Да. Вот так даже. Хорошо. Что дает вот этот стартап участникам? Вот какие возможности, какие перспективы? Этот форум. Ну и Да? форумы, вот через форум этот Ну, стартап. прежде всего, да. конечно же, это связи, то есть это наработка каких-то партнерских связей, да. Возможно, нам нужно Обмен какие-то даже опытом. спрос, обмен опытом, да. Вот подводили, допустим, к маякам губернатора Новосибирской области. Он живо заинтересовался, взял ребят контакты и сказал, что мы будем такое внедрять у себя в области. Вот, то есть это и поиск партнеров, поиск продажи какие-то, может, даже можно. Помимо выставки, какие еще мероприятия были там? Технопарк подписал соглашение со Сколково, то есть мы получаем статус регионального оператора Сколково. До конца года, надеюсь, мы это сделаем. И тогда наши резиденты технопарка будут получать все блага и льготы Об этом наравне со поподробнее. Сколково. Давайте-ка, да. Ну, на самом деле, это уникальная очень вещь. То есть, находясь здесь, у нас в Якутии, резиденты получат возможность получать льготы, прописанные в налоговом кодексе. Ага. резидентов То есть Сколково. для своего бизнеса, для Доступ своей к грантам деятельности. Сколково, доступ к ЦКП Сколково, финансированию Сколково. В общем, мы считаем, что это большая победа. Хорошо, ну а Действительно, да. как стать резидентом технопарка? Помимо того, что нужно иметь уникальные идеи. Все очень просто. Нужно заполнить заявку на сайте, подать заявку, прикрепить там минимальную анкету, там ТЭО требуется, да, описание проекта, все. Потом будет экспертиза. И Рентабельность. потом комиссия, да, рентабельность, Все инновационность это будут оценивается. высчитывать Да. эксперты, я так Потом полагаю. будет комиссия, очная защита, и по итогам будет присвоение статуса резидента. Хорошо. Здорово. Ну, насколько я знаю, вот этот международный форум, он же ежегодный. Да, он На следующий год поедете, уже есть какие-то наметки, кого повезете? Ну, мы ездим каждый год, конечно, мы поедем. Наметок, наверное, пока нет. Тех, кто отличается за год, тех и везем. То есть, кого мы считаем более перспективным, да, успешным, что хорошо поработал, того и везем. То есть это самое большое мероприятие именно года, да? И поэтому проекты, которые поедут на форум, они рассматриваются в течение года. То есть кто себя проявит, тот и поедет. То есть, начиная буквально с этой недели, уже отсчет пошел, да? Да, можно уже так отсчет сказать. Ну что ж, будем следить за успехами, да, Да. наверное? Да, кстати, вот вы назвали где-то примерно 3 темы, да, участников этого форума, да, из 8. А какие еще были, и они все в разработке или все уже введены? Реализованы, да? Еще был проект очень хороший «Дары Якутии», это БАТ кальций-сигастин. Он сделан из муки и костей наших рыб. Каких То рыб? есть отходы сиговых рыб. Сиговые породы. сиговые. Ну, Ага. чир-муксун, Ага. наверное. Чир-муксун, да. То есть берутся отходы этих рыб, перерабатываются в муку, на основе него делается БАТ, который борется с остеопорозом, с болезнью костей. Это доказано, да, что помогает? Все уже доказано. У него сразу всю партию купили прямо на выставке. А кто? Куда ушел? Сколковские ребята говорят, еще хотим, привезите. Как замечательно. Ну, еще какие еще проекты? делают, Ну, участвовали также проекты с нашего акселератора, это RunGo. У них приложение в виде тамагочи, которое мотивирует людей заниматься бегом. Привычку вырабатывает, Да, короче. вырабатывает. Пищит, давай, бежать. Там Буквально так? Тамагочи пищит, Такой давай беги. симпатичный котик, да, который, если ты не занимаешься, то он страдает, плачет, да. Толстеет потом. Вера, вы бегаете или вы с тамагочи начинаете? Нет, дело в том, что у меня пока Android, да, а программа устанавливается на айфоны. Поэтому пока мне такого мотиватора Надо нет. разработчикам как-то адаптировать под Android, получается. Да, они программу. разрабатывают это приложение, да, но еще планировали выйти до конца года, но, возможно, это будет немного позже. Да, спасибо большое, это было очень информативно и очень интересно. Ну, да, я думаю, ваши резиденты нас еще порадуют, и Якутия будет ими гордиться. Пожалуйста, спасибо. Спасибо. Ну, а мы, друзья, уходим. Да?
короткую рекламную паузу. Махтал – это благодарность. Махтал – это любовь и забота. Махтал – это тепло и вкус. Махтал – наше сердце для вас. Твердотопливные котлы длительного горения Липснелли Арктик. Инновационный принцип горения сверху вниз с дозированной подачей воздуха. Выносная зольная секция. Увеличенные дверные проемы. 2 режима горения. Липснелли Арктик. Проверено полюсом холода. Хотите безопасно приумножить сбережения? Это легко. В кредитном кооперативе Туймада займы доход до 12,6% годовых. В 2 раза выгоднее, чем в банке. Разместите сбережения на выгодных условиях в КПК Туймада займы. Этинни иккис-күнігер кеhe алта шастан саха циркатыгер эстрада хулустара уанна саха цирк артыстар кыттылах иға мақталген улахан концертке ыңырабыт. Кири билеттеринен көміс оңохуктар оңын охтара. МРТ Total Body – это комплексное обследование головы и тела. Находит мельчайшее нарушение или опухоль в организме, тогда, когда нет еще никаких симптомов. В селе Едей Хангаласского улуса с 1984 года, вот уже 35 лет, существует абсолютно уникальный ансамбль, фольклорный ансамбль «Вечерка». С его старожилами побеседовали наши корреспонденты. Давайте. Ансамбль ЕИ села Едяй существует 15 лет. Сейчас в нем состоят 15 женщин, в основном все пенсионеры. Их собрала молодой специалист, учитель музыки Едяйской школы Аурика Лугинова. После победы на фестивале «Бриллиантовые нотки» этой весной они получили путевку на международный фестиваль в город Сочи, откуда на днях вернулись с триумфом. Международный конкурс фестиваля искусств «Музыкальный фрегат» нынче проводился в 10-й юбилейный раз. Длился он 3 дня, с 22 по 24 октября. Согласно программе, в первый день были осуществлены заезд и размещение участников. Второй день был полностью конкурсным. Также проводились мастер-классы и круглые столы. Мы вылетели 22 октября. Обратный прилет у нас был 26-го. Мы там были 5 дней. Нас поселили в пансионат «Аквало». Третий финальный день состоялись гала-концерты, затем награждение победителей. Якутский ансамбль ЕИ выступил с номером попурри якутских народных песен. В конце выступления участницы ансамбля исполнили танец «Асохай». В итоге диплом лауреатов первой степени в номинации «Народный вокал» в смешанной группе. Там было всего 27 участников. Гран-при там дети были из города Егорьевска. Капелька ансамбль занял гран-при. И вот лауреаты были, в том числе и мы, лауреаты первой степени. Вторую номинацию нам дали. Мы стали дипломантами за сохранение народной культуры. Пристальное внимание членов жюри и участников конкурса фестиваля, да и жителей города Сочи привлекли шикарные костюмы якутянок. Костюмы, каждый стоимостью более 20 тысяч рублей, были шиты на заказ специально для участия в международном мероприятии. Костюмы наши, раньше мы все сами шили из своего, а вот на этот, когда мы ездили в Сочи, мы тоже на свои средства. Не только костюмы были сшиты на собственные средства, но и расходы на перелет и проживание участницы ансамбля оплачивали сами. После успешного участия в Сочи коллектив пригласили в конце февраля 2020 года на еще один международный фестиваль в городе Казань. Специально для нового дня Виолетта Засимова, Федор Тарасов, Хангаласский улус. Ну, очень творческие, да, эти вечерки, да, вот я вот посмотрел сюжет, и мне было очень весело и радостно. Вот наверняка каждый из вас задумывался когда-нибудь открыть свое дело, да, найти свою нишу, чем-нибудь заняться таким своим бизнесом, и писал бизнес-план, возможно, даже. И уже почти подошел к цели, но остановился именно на регистрации.
А сегодня в рубрике «Мои документы» нам расскажут, что необходимо знать об электронной регистрации юридического лица на портале госуслуги. Давайте посмотрим. Сегодня я вам расскажу, как это сдать общество с ограниченной ответственностью, не выходя из дома, на сайте госуслуги.ру. Для этого не обязательно надо ходить в МФЦ или в налоговый орган. Во-первых, надо быть зарегистрированным на сайте госуслуги.ру, но в наше время наверняка каждый житель республики уже на нем зарегистрирован. Во-вторых, надо просто зайти под личной учетной записью под логином и паролем в личный кабинет, в поисковой строке набить услугу «Государственная регистрация юридического лица при создании», и начинаем с вами заполнять заявление. Я вам покажу, как это сделать правильно. Регистрация юридических лиц и предпринимателей. Здесь есть подсказки. Нажимаем поле «Получить услугу», выбираем вкладку «Юридические лица», «Заполнить новое заявление». Прежде чем приступить, мы подтверждаем и даем согласие. Подсказки находятся с правой стороны. Выбираем форму заявления R11201. Выбираем электронный способ подачи с электронной подписью заявителя. Вводим электронный адрес. Это очень важный момент, потому что на электронный адрес поступит результат услуги. Далее набираем название нашего юридического лица. Допустим, будут документы. Здесь же можно из ФИАС выбрать адрес. Например, у нас будет учредителем физическое лицо. Например, 1. Вы можете выбрать, сколько у вас требуется по вашей организационной форме. Следующее поле заявления. Это уже кто у нас является учредителем. В данном случае я забиваю на примере себя. Не забываем указать номер телефона. Здесь же следующим пунктом вам предоставит, надо будет выбрать вид экономической деятельности. Чем хорош этот сервис? У вас не будет, вы не ошибетесь в выборе АКВЭД в проставлении цифр. Здесь уже все сказано. Можно выбрать основной вид деятельности и любой дополнительный. Дополнительных можно выбирать несколько. Очень часто допускаются ошибки в выборе именно АКВЭД. Люди указывают АКВЭД, который уже не существует. Очень важно, поэтому этот сервис позволяет сделать это безошибочно. Дальше раздел заявления об уставном капитале. Так, заявителем буду выступать я сама. Все, теперь сервис нам дает некоторое время на проверку персональных данных, которые мы указали в заявлении. Это занимает некоторое время. При положительном решении здесь уже выкатится само заявление. Нам останется прикрепить только уставный документ, решение о создании, подписать электронной цифровой подписью и отправить на регистрацию. Важный момент. Результат по услуге поступит вам на электронный адрес, который мы несколько раз указали в заявлении. Электронные документы будут подписаны электронной цифровой подписью регистрирующего органа. Вот сервис у нас уже проверил документы. Нажимаем «Далее». Вот сформировалось наше заявление. Его можно скачать и проверить. Требования к файлам написаны здесь. Это формат TIFF, не более 2 мегабайт. Представим, что мы уже загрузили эти файлы. Нам остается подписать и отправить документы. На этом все. Спасибо за внимание. Хорошего дня. Дорогие телезрители, сейчас проводятся Дни Германии в Республике Саха-Якутия. По этому поводу у нас гость Парфенов Евгений Александрович, доцент кафедры иностранных языков СФУ, организатор Дней Германии, и сегодня также будет в качестве переводчика. Да, и наши гости из Германии, город Бремен, Торстен Клус и Каролина Йоханссон. Доброе утро. Гутен морген. Гутен морген. Евгений Александрович, да, как пришла идея организовать Дни Германии и какая программа в эти дни нас ждет? Доброе утро, дорогие зрители. Идея пришла у нас 2 года назад. Первый раз мы подавали заявку на грант посольства ФРГ. К сожалению, не выиграли. Но вот в прошлом году нам повезло. Мы подготовили серьезную программу. И посольство Германии в Москве поддержало нас. И благодаря им вот у нас идут сейчас Вышел Дни Германии. контакт, да, вот, получается, связь. Ну и что в эти дни у нас в Якутске в связи с Днями Германии происходит? Программа обширная, более 30 мероприятий. Это и культурные мероприятия, и научно-образовательные мероприятия идут, да, такие как лекции профессоров, семинары ученых.
также для учителей мы проводим семинары и культурные мероприятия, концерты. Это вот «Чарующий мир немецкой классической музыки». Благодаря филармония и Высшая школа музыки. Я знаю, что кино демонстрируют немецкое, да, фестиваль детское кино. Новое немецкое кино, это благодаря поддержке Института Гёте. Хорошо. Торстен, у вас какая научная тема с нашими учеными? Вот, Да, как какое общее дело? Welches wissenschaftliche Thema haben Sie und welche Tätigkeit haben Sie mit den jakutischen Wissenschaftlern? Wir kommen aus der kognitiven Neuroinformatik an der Universität Bremen und unser Ansatz ist generell, kommt von zwei Seiten. Einmal gucken wir auf biologische Systeme, die versuchen wir zu verstehen und probieren diese Erkenntnisse zu übertragen in Form von Algorithmen auf technische Systeme. Гости приехали из города Бремен, из университета Бремен. Они работают в отделе когнитивной нейроинформатики и пытаются исследовать как проходят биологические процессы и переносят их в алгоритмы в технической сфере. То есть тут симбиоз. Процесс тела или животного? Это здесь, в итоге какой должен быть эффект от этих исследований? Это вот междисциплинарное исследование, да, значит, на стыке информатики и биологии. Хорошо. А чем будет полезно для человечества ваше исследование, результаты вашего исследования? Welche Resultate möchten Sie haben? Wir haben in Deutschland im Moment ein Projekt, wo wir mit Honigbienen forschen. Und das machen wir zusammen mit den Bürgerinnen und Bürgern. Das heißt, wir haben Bürgerwissenschaftler, die daran teilnehmen, die mit den professionellen Wissenschaftlern auf Augenhöhe arbeiten. Und da erhoffen wir uns Erkenntnisse auf der einen Seite über das Ökosystem, über die Zusammenhänge der Natur zu lernen. Auf der anderen Seite wollen wir auch landwirtschaftlich helfen. Das hilft den Bienenhaltern bei der Honigproduktion, bei der Bestäubungsleistung in der Landwirtschaft. Они исследуют, значит, они работают в такой сфере, как гражданская наука. Это когда наука сотрудничает с простыми гражданами, скажем так, да. И вот у них свой проект есть. Это проект называется пчеловодство, да, касается этот проект. И они исследуют, вот, как ведут себя пчелы, да, как они вот, взаимодействуют, какие аналогии есть у них с социальной сферой человечества и так далее. И вопрос к Каролине. Здравствуйте. Расскажите первые ощущения про Якутию. Und welche ersten Eindrücke haben Sie in Jakutien? Ja, ich freue mich sehr, hier zu sein. Vielen Dank nochmal für die Einladung. Und wir hatten ja schon gewusst, dass es sehr kalt werden würde und sind ein bisschen erfreut, dass es jetzt doch für Ihre Verhältnisse so mild bleibt. Она рада приглашению со стороны, с якутской стороны, и рада посетить ощущать наш теплый прием. Ну а как проходит сотрудничество? Есть же еще такое понятие, как разность менталитетов, разность подхода к научной работе. Да? Вот как проходит сейчас сотрудничество с нашим университетом? Welche Zusammenarbeit, wie arbeiten Sie mit Ihren Kollegen aus Jakutien? Ja? Unterscheiden Sie irgendwelche anders in Mentalität, oder? Also wir haben bisher sehr viele sehr freundliche und offene Kolleginnen und Kollegen kennengelernt. Das verspricht ein sehr angenehmes Arbeiten, denke ich. Also die Sprache der Wissenschaft, glaube ich, ist eine gute Grundlage. Ich denke, das wird ein schönes Kooperationsprojekt, wenn es so zustande kommt, wie wir es uns erhoffen. Да, они очень рады работать с нашими коллегами. Они очень приятные, говорит Каролина, и надеются, что их сотрудничество продолжится. Ну, а на сколько дней гости у нас? Интересно, они уже успели посмотреть какие-то достопримечательности? Что вы им показываете? Welche Sehenswürdigkeiten haben Sie schon besichtigt? Wir sind noch nicht so lange hier.
und haben bisher nur die Universität von innen gesehen und konnten noch nicht viele Sehenswürdigkeiten anschauen. Aber ich bleibe noch ein paar Tage länger und werde versuchen, möglichst viel zu sehen. Они приехали совсем недавно и успели вот посетить наш университет. И надеются, Пока что только университет, да? И надеются, что вот в эти дни они посмотрят больше. У них планируется поездка. Вот сегодня у них состоится круглый стол с Якутской сельхозакадемией. И планируется поездка в Намский район к пчеловодам. Да, вот. Ага, вот Евгений, вы, получается, непосредственно будете каждый день с ними, да? Ну, не только я, у нас есть команда есть, которая помогает нам организовывать. организовать. Как бы сказать. Ну, один из соорганизаторов. Соответственно, да. Ну, куда вы бы сводили их? Если останется время. Если останется время, ну, конечно же... Царство вечной мерзлоты. Царство вечной мерзлоты, да. У нас есть уникальный музей мамонта, да, при СВФУ, вы знаете. Ну и, конечно же, показали бы достопримечательности, другие достопримечательности. Ну что ж, хочется пожелать и хорошего отдыха, и хорошего сотрудничества, чтобы мы через пару лет увидели действительно результаты дружбы между нашими двумя городами и двумя университетами. Спасибо. Спасибо вам, что пришли. Но мы друзья, переходим уходим на рекламу. Будь собой, будь популярной, ярко, стильно и не как у всех. Более 1000 моделей по нереально низким ценам. Торговый дом СРБК. Уважаемые жители республики, не упустите возможность приобрести новые квартиры на улице Строителей в городе Якутске. Звоните 459-359. Впервые в Якутске. Огромный выбор пуховиков и модных пар в центре верхней одежды. Торнадо. Скидки и рассрочка до 2 лет. Торнадо. ТЦ ГАИ, 2-й этаж. 10 ноября. Сахая. Рыгыт Джилхата. Дни школьных каникул, сказки от Оле Лукоя. СК Мебель предлагает мебель для детских садов и школ. Кресла, сейфы, офисная мебель и кабинеты для руководителей от эконом до премиум-класса ведущих российских производителей. Доставка и сборка бесплатно. СК Мебель. Офисная мебель на любой вкус. Оған барыға. Сәтенне онус күнігер. Истейду баяны мұратын бірайы күнді көрәтшілерін аяр жылын сағылыр бастығы консерігер үңірат. Баянынан үрет ойы көр күлі жора кейхеті. Анығы үйететімінен жені білім ремоннақ ыларкен келі. Высота тұту компанията Алим Сити жилищный комплекс 2 очаратын тұтутығар керергетігер үңірат. Білсер телефонғыт 704-500-506. Пока цена подъемна и легка, купи квартиру от ДСК. Успей купить по стартовой цене в строящемся жилом доме по улице Полины Осипенко, АО ДСК 33 13 28. Сетинне 9 күнігер. Өксігілі ғатының культура кенеге. Сақаселен бастың аттыға. Концертная программа. День рождения и снова. В честь 23-летия дарим скидку на все 70, плюс еще 23%. Только с 1 по 4 ноября. Доброе утро еще раз, дорогие наши телезрители. Мы рады, что вы еще с нами. Ну и у нас есть, Максим, какие-нибудь сообщения, приветы на WhatsApp? Да, есть у нас очень светлое сообщение, уважаемые наши любимые работники НПК «Саха». Новый день с добрым, прекрасным утром поздравили нас. Очень приятно, спасибо. Не только мы, но и нас, да? Да. Ну, а мы продолжаем наш эфир, и сейчас хочется поделиться хорошими новостями. Республика Саха-Якутия стала одним из 3 лидеров страны во всероссийском конкурсе «Самый читающий регион» в 2019 году. Конкурс организован Российским книжным союзом при поддержке Федерального агентства по печати и массовым коммуникациям среди субъектов Российской Федерации. Название «Литературный флагман России». При подсчете баллов учитывались законодательная поддержка, инфраструктура чтения в регионе, а также общий охват населения библиотечным обслуживанием. Ключевым моментом при победе считается вышла республиканская сетевая акция «Сила книги». В ней приняли участие более 5000 обычных якутян и в том числе представители государственной и законодательной власти. Вот так мы все дружно потрудились, чтобы стать
взять это хорошее звание. Да, это здорово. Земский доктор. Это программа государственной поддержки для работников здравоохранения, переехавших в сельскую местность. Врачи и фельдшеры предоставят подъемные выплаты, которые можно потратить на улучшение жилищных условий. При этом медработник обязан отработать в селе несколько лет. Об этом в репортаже нашего сотрудника. Программа государственной поддержки «Земский доктор» разработана правительством в 2012 году и направлена на привлечение молодых специалистов для развития и модернизации здравоохранения в небольших городах и селах с населением до 50 тысяч человек. На данный момент программой охвачены все регионы. В 2011 году окончила Республиканский медицинский колледж города Кызыла, Республики Тыва. И по объявлению однажды увидела объявление, что в поселке Тикси требуется фельдшера по земской программе, и решила поехать. И вот, работаю в Булунской центральной районной больнице, отделение скорой медицинской помощи, 6-й месяц старшим фельдшером. От руководства больницы получаем всю возможную поддержку, чем я очень довольна. И не жалею, что решила приехать сюда. Субсидия в 1 миллион врачам и 500 тысяч фельдшерам предоставляется по программе «Земский доктор». В результате реализации данной программы в районах республики вырос уровень обеспеченности врачами. Приехал я в декабре 2018 году. Приехал я из северного города Норильска. Там я проработал 2,5 года врачом ультразвуковой диагностики. В Белую гору я приехал по программе земского доктора. Работается очень хорошо, люди очень приветственные, приняли очень хорошо. По приезду обеспечили полноценным жильем, благоустроенная квартира, кабинет оснащен, есть аппараты ультразвуковой диагностики, рентген-аппарат. Программа выполнена земского доктора. Вот можно спокойно работать. Выплата предполагалась быть целевой, которая может быть потрачена на приобретение жилья, дома или квартиры, покупку земельного участка для строительства дома, постройку жилого помещения. Дом у нас двухэтажный, полностью с бруса, 6×8. Это сначала 6×8 было, потом на следующий год, в 2013 году, добавили 4×4 кухню. И тот же год построили гараж на две машины, 2 бокса. И постепенно уже начали по-современному сделали благоустройство. По факту за расходованием средств контроль не установлен, ведь предполагается, что работая в сельской местности в течение 5 лет, так или иначе средства будут потрачены на проживание. Я думаю, что единовременная выплата в размере 500 тысяч рублей недостаточно, так как поселок очень труднодоступный, цены очень дорогие и к метеоусловиям трудно адаптироваться. А в центральных районах Якутии мои коллеги получают ту же сумму, а там все доступно. Всего за период с 2012 по 2018 года по федеральной программе «Земский доктор» привлечено на работу по республике более 700 медработников. В этом году планируется переселить в сельскую местность 119 врачей, 27 фельдшеров. На сегодняшний день заключено 57 договоров. Также в текущем году Владимир Путин при обращении к Федеральному собранию предложил снять возрастные ограничения в 50 лет для работников здравоохранения при переезде в сельскую местность. Алексей Лукин, Екатерина Соломова, Юргияна Романова, Иннокентий Кривошапкин, Текси, Белая гора, Намцы, Якутск. То, чего нам не хватало, магистратура в СВФУ, посвященная кино и литературе циркумполярного региона, наконец-то открывается. И в связи с этим к нам приехали гости из Москвы, из ВГИК. Это Кирилл Эмильевич Разлогов, доктор искусствоведения, президент гильдии киноведов и кинокритиков России, профессор ВГИК, город Москва. И Нина Александровна Кочеляева, кандидат исторических наук, доцент ВГИК города Москва. Кирилл Эмильевич, ну, естественно, с места в карьер первый вопрос. Несколько лет уже говорят о буме якутского кино. Вы, как эксперт, как оцениваете этот феномен или явление? Ну, это живое кино бывает очень редко, обычно только искусственное образование. Здесь люди сами сообразили, сами на своем языке снимают, сами смотрят. Вот. И когда кино живое, оно, естественно, имеет выход и за пределы региона.
Поэтому понадобилось какое-то время, чтобы о якутском кино заговорили за пределами Якутии. Чтобы оно дошло туда, да? Потому что я был на первом якутском кинофестивале международном, это 100 лет назад, вот, и следил, как это развивалось. 2013 год. Так давно. Вот, и следил за тем, как это развивалось, как якутские фильмы стали попадать на международные кинофестивали. Были особые проблемы с московским кинофестивалем, которым я руковожу, потому что мы показываем только российские премьеры, а якутские фильмы, они все выходили в Якутии сразу. Ага, и мы туда как бы по условиям не проходили. Не проходили. Не надо было раньше времени показывать. Да, пришлось провести воспитательную работу, уговорить людей, которые делали эту картину, задержать премьеру якутскую, для того, чтобы показать в Москве. Это получилось, потому что вот «Царь-птица» картина, которая... Да, и сейчас какой-то фильм вы сняли, тоже еще у нас не показывали. Все спрашивают, когда. И это сделало якутское кино как бы презентабельным на фестивале, а оттуда пошло на международный фестиваль. Вот недавно, в прошлом году, я его рекомендовал на приз Азиатско-Тихоокеанского региона, где я в отборочной комиссии состою. В этом году туда же попала картина «Надо мной солнце не садится». Вот, и ждем в будущем году. Но нам вот говорят, что у нас такой картины, которая для вас будет вовремя готова, не будет. Но пропустим 1 год и поехали дальше. Вообще феномен якутского кино очень важен, потому что он доказывает жизнеспособность национальной кинематографии в пределах республики, которая никак не зависит от федеральных вливаний. А это очень сами важно. Хотим, сами делаем. Да, это очень важно. А вот расскажите, в каких регионах наиболее развит этот кинематограф? Да, Нина Александровна. Ну, вы знаете, процесс очень неоднородный, конечно, в России. И, на мой взгляд, наиболее развито кино в Якутии. Как раз это очевидный феномен. Но здесь нужно подчеркнуть, что если Якутия — это такой достаточно процесс поздний, то есть начинался с любительского кино, из любительских киноклубов и кинокружков там в 80-е годы 20 века, в 92-м году, по-моему, образована студия «Саха-фильм», и вот этот процесс как-то начал развиваться, то, конечно, кино... Есть регионы, где кино традиционно давно уже существует. Это, например, Республика Татарстан. И там, конечно, есть своя тоже интересная кинематография. Есть регионы, которые снимают документальное кино, и традиционно там расположенные киностудии, связанные с документальным кино. Это Новосибирск, это Владивосток. Екатеринбург следует отметить, потому что там хорошая школа мультипликационная и хорошая, ну, естественно, Алексей Федорченко, который один, на мой взгляд, из таких мощных режиссеров современных. Естественно, вот, Петербург. Да, представить, да, что нашим кинематографам дать вот профессиональные камеры, да, вот просто последние, вот что бы они сделали? Да, как развивается кинематограф? У нас буквально 15 секунд, не могу не задать вопрос, да? Интерактивное кино имеет право на жизнь? Любое кино имеет право на жизнь, интерактивное кино, и сейчас очень модно виртуальная реальность, разного рода эксперименты, поэтому все впереди. Все впереди. Да, дорогие телезрители. А у нас впереди новый день и наш якутский блог.